Всем привет, друзья! Снял новое видео, надеюсь полезное, по замене опорника на Cherry 4. Менял я его пару месяцев назад, ставил черный опорник, но это оказалось просто жесть. Что с ним стало, вы увидите в конце видео. Болты эти, кстати, откручиваются ключом на 19 и на 18. Способ этот также подходит для лансера, так как у них там практически все идентично с нашими машинами. И поэтому всю хрень с лансером мы ставим на эти машины китайские. Далее мы откручиваем гайки крепления стойки к стакану. И аккуратно пробуем вытаскивать саму стойку. Вытаскиваем два нижних болта крепления стойки и вытаскиваем саму стойку, только так, чтобы не порвать пыльник шруса наружного. Также совсем забыл, с задней стороны стойки находятся провода прикрепленные, их тоже нужно открутить изначально. И далее уже вытаскивать саму стойку. Стягиваем пружины стойки, и далее я уже понял, что совершил ошибку. Нужно было ослабить сразу же опорник, пока стойка стояла на машине. Даже когда еще колесо не было снято. Далее берем спецприспособление с ВАЗ-2110 и пробуем открутить сам опорник. Я его не ослабил, поэтому открутить мне было очень тяжело. Ну, провозился я примерно минут 40, уже перепробовал все, чтобы открутить. Вот она, наша стойка в разборе, чтобы вам удобнее было ее разбирать и потом собрать все, чтобы стало на свои места. Пришел рыжий помощник, и мы ее все-таки осилили, эту стойку. Что было с опорным подшипником, смотрите далее. Это старые подшипники, решил я поставить их. Продержались они с 2006 года на этой машине. Разбираются они легко, тоненькой отверткой, вот так поддевается. Решил я их сразу смазать, так как смазки у них уже не было. Со смазкой решил не перебарщивать, поэтому немного ее положил на одну сторону и немного на другую. Собираются они также легко, защелкиваются просто. Прокручиваем их, чтобы смазка прошла равномерно. Собираем их с нашей стойкой и радуемся жизни. И вот что будет с черными подшипниками, которые вы закажете на Экзисте. Прошло пару месяцев, вот что от него осталось. Пишите совершенно любой комментарий и учитесь на чужих ошибках. Всем пока, друзья!